Мы первую половину, конечно, плохо защищались и пропустили много. 45 очков – это не было защиты. Вторую половину мы лучше играли в защите. Я не знаю, как так получилось. Может, настроились ребята лучше. И мы выполнили задачу, выиграли щит и убежали от них. Это нам очень помогло во многих моментах ну спасибо ребятам за борьбу за победу ну игра закончилась да эмоции ушли конечно они сейчас положительные мы выиграли игру перед началом игры и за день за два мы говорили о том что мы проиграли в Николаеве конечно отсутствовал Зимерман не в лучшей форме, в кондициях были некоторые игроки, после болезни, после травм. Но прежде всего мы проиграли в, в той игре щит, и мы проиграли э, скамейки запасных, которая была э, хорошо, здорово сыграла. 40% э, забитых очков было на, на счету тех игроков, которые не, были, э, не выходили в стартовом составе, или те, кто были на скамейке. Поэтому э, сконцентрировались на том, что нужно выиграть щит обязательно. Да, у них не, не было Маклинтока, не было э, такой боевой единицы. Но у нас тоже проблемы по, по большим было. Но они, они были, но они присутствовали на, на площадках. Это нам чуть-чуть облегчало жизнь. Поэтому мы сыграли, старались играть строго в защите, строго, особенно вот здесь вот под кольцом. Но вторая четверть, все поставила с ног на голову, мы безобразно защищались, один в один, два в два пытались найти какие-то моменты для смены, когда ее по мини не должно быть, нужно работать до конца, до какого-то заслона или противодействия заслону. Мы решили облегчить себе жизнь и были наказаны за это. Поэтому после большого перерыва мы поговорили с ребятами. И вот эти моменты, они чуть-чуть ушли на второй план, то есть ребята справились. Большой, конечно, процент, количество подборов, это очень хороший показатель. И то, что то, что мы, конечно, отработали от защиты, помогло нам им нападение. Но опять же, когда мы становились нападение какую-то какую-то стоячку, да, и не было движения мяча, опять же, мы наступаем на свои же грабли, и мы не можем, мы не можем э, играть тот баскетбол, который умеем, или тот рисунок, который у нас есть. Поэтому э, где-то сыграли э, более акцентированное нападение по комбинациям, где-то просто сыграли один в один, два в два. Команда выиграла, но остаются вопросы, некоторые вопросы, которые нужно срочно решать. Поэтому э, радоваться рано, но все равно я ребят поздравляю. И они молодцы, выложили все, кто выходили, даже сидели на, скопейке, на скамейке, они приложили свою лепту в победу. Дальше у нас два важных матча на выезде, будем готовиться к ним. Ну, по игре что, наверное... Мы проиграли сегодня подбор. Это, наверное, основная причина нашего поражения. Мы больше были настроены киевляне, чем мы на победу. Плюс дома они. Хотя тоже хочу сказать спасибо нашей поддержке, которая приехала с Николаева. Нас очень хорошо поддерживала. Так больше нечего сказать. Киев был сильнее. К сожалению, проиграли. В этом году нам не хватает игровой дисциплины и в деталях тогда, когда Наступают решающие моменты, ну, делаются ошибки. Первая причина, мне кажется, почему мы не проиграли, это то, что не долетели. Мы играли без двух легионеров, не долетел Маклинток, вопреки нашей договоренности, он должен был к этой игре прилететь из США. Вот, и не играл по причине травмы Колмен. Врач, наш врач считал, что с этой травмой он мог выйти э, на площадку, поэтому мы его в Киев взяли. Но здесь он отказался играть, не готов. Остальные, кто-то играл хорошо, кто-то плохо. Вы видели, как Иван Гелевич 7 минут сыграл. Ничем сегодня команде не помог. Получил 5 фолов и пошел дальше отдыхать. Приехал в Киев, чтобы сыграть 7 минут. Чуть лучше сыграл его Кора, который тоже ничем не помог. Андрей Корочкин. Вот. Когда нету двух иностранцев, еще выпадают два ключевых украинских игрока, то сложно победить. Вот. Я думаю, что вот это основные причины. И, к сожалению, мы дальше и дальше от восьмерки. И надо думать, надо ли нам держать этих легионеров, надо ли нам держать дорогих украинцев. Ради того, чтобы в итоге занять десятое место. Приеду в Николаев, сейчас буду с президентом на эту тему говорить. Хочу поздравить с хорошей игрой Вову Скляра который, ну, может быть, чем-то ярко не запомнился, но я, потому что я видел, он выполнил все мои указания и практически не допустил никаких ошибок. Буду этого мальчика ставить в каждой игре. Надеюсь, к концу сезона мы получим стабильного, хорошего украинского исполнителя. С Гилевичем? Я ему говорю, что ты не играешь. Он мне говорит, что я играю, и играю хорошо, тренер, а вы не видите. Вот. Но, к сожалению, я много уже сказал в этом сезоне о Ване Гелевиче. Человек, который не имеет характера, человек, который не имеет амбиций, с ним очень сложно работать. И невозможно достигать каких-то результатов. Да? Где-то он может помочь в какой-то игре, но в целом по сезону сделать ставку на этого человека ⁇ самоубийство. Вот. Поэтому чисто баскетбольная суперэчка. Я ему говорю, что нужно пас дать, а он не дает, что тут нужно мяч подобрать, он не подбирает и так дальше, и так дальше. Вместо того, чтобы защититься, быстренько отвалился и пошел дальше без меня. Так что чисто баскетбол.